любим мы все! И Сережу тоже! Сказали, что родился котенок, очень похожий на меня. Характер у него мужской, волевой. Если ему не нравится еда, он может голодать сутками. Поэтому я попробовала вискас. Ни один корм не приносил столько радости моему маленькому зверьку. Он очень бывает благодарен, может весело песенку спеть. Я бы не смогла сейчас обходиться без вискаса. Ваша киска купила бы вискас.